За всю историю покорения Эвереста более 300 человек навсегда остались на склонах этой горы. Их тела, замерзшие во льдах, до сих пор наводят ужас на всех желающих забраться на вершину. Сегодня 4 бесстрашных героя испытают на себе, что такое жуткий холод Эвереста. Задача участников — выполнить задание, чтобы поднять указатель и забрать деньги. Последний, кто останется сидеть в ледяном бассейне, заберет 500 тысяч рублей. Однажды парился в бане с ребятами, и после бани пошли, окунулись в ледяную воду. В детстве я всегда любил кататься на лыжах, но был один случай, я упал и чуть не замерз в лесу. Я жил на севере, мне родители оставили играть около дома, а сами отъехали в магазин. И у меня так свело ноги, что я реально начал тонуть. Это длилось, наверное, секунд 30-40, меня вытащили. Но с того времени я вообще не дружу с ледяной водой, со льдом. Самое страшное чувство, когда боль проходит. Это значит, что все отморозилось. Наверное, скорее всего, сегодня будет так же. А в отличие от других участников, у меня не было опыта опасной ситуации. Я обычно сижу дома, играю в компьютер. И самое время, я думаю, сказать, ребята, что у нас все профессионально, как обычно, подготовлено. Команда медиков, и участники, значит, у нас в специальных защитных костюмах, которые не позволят им замерзнуть прям вот до окоченения. Ой. А вот теперь все нормально. Самые внимательные, наверное, уже заметили, что вот там находится огромная гора из мешков. Там ровно 1,5 тонны льда. Ребята, вы готовы начать? Мне уже жарко. Вам уже жарко. Пора остудить ваш пыл. Мне прям в ногу попало! Держу в курсе, у меня яички начинают замерзать. На самом деле лед снизу дает уже холод, и уже жопе холоднее. Самое ужасное, что, по-моему, начинает быть холодно уже сейчас. Тяжелый, холодный лед. Ноги прижало, пошевелиться невозможно. В принципе, тепло, как я и предполагал. Я не знаю, что будет потом, потому что лед будет таять, а это значит будет вода. Я не знаю, сможет ли этот костюм выдержать воду, но со льдом пока что он справляется более-менее нормально. Ну, друзья, в принципе, все готово. Первое, в чем я протупил, я купил слишком много льда. Вон, посмотрите, ребятки, сколько еще осталось. Я купил примерно в 2 раза больше льда, чем нужно. И мне кажется, вы можете за это хотя бы уже влепить лайк за организацию вот всего этого процесса. Не знаю, уж получится у нас что-то сегодня или не получится. Но я действительно в это все вкладываю очень много времени, сил, эмоций. Один только этот лед мне обошелся в 50 тысяч. Все это встает в достаточно кругленькую сумму. И я от вас прошу только одного. Лишь вашего лайка. В принципе, мне этого достаточно. Если наберем под этим видосом хотя бы 200 тысяч лайков, я буду уже... 250 тысяч лайков, я уже буду безумно счастлив. Ладно, черт с вами. 300 тысяч лайков, я буду безумно счастлив, и я посчитаю, что, в принципе, мои труды окупились. Как ваше первое ощущение? Я сел на самом деле удобно, но мне уже затекло в обе ноги и чуть-чуть в попу. Единственное, после того, как Ариштев сказал, что пипися может замерзнуть, я начал переживать. Я переживаю только за одно, что вы реально не сможете отсюда вылезти. Знаете почему? Ваше тело испускает тепло, лед постепенно начинает таять, и в конечном итоге это все превратится в огромную глыбу льда. Так что, ребятки, сорян, если что, извиняйте, буду вас кувалдой расфигачивать. Лед вкусный, но также хочу поделиться своим секретом. Мои ноги лежат на ногах удалого, а сверху ноги Аришнева, поэтому мои ноги в тепле. Важно лишь то, что скоро вы начнете выполнять испытания. Еще испытания? Испытания — это скорее плюс, чем минус для вас, потому что, скорее всего, многие из вас будут покидать этот челлендж, не справляясь с испытаниями. Поэтому, ребятки, мы ждем полчаса и переходим к нашим страшным заданиям. Прошло минут 30, и я уже понял, что это не просто игрушки. Я вижу, как ребята вокруг меня начинают волноваться, у них затекает вода в ноги, им холодно в жопу. У меня дела еще более-менее. Если без шуток, то уже очень сильно замерзли, во-первых, ноги, во-вторых, вот эта часть, которая находится под льдом. У меня затекает задница, потому что огромное количество льда. Мне кажется, что у меня как будто льда на мне лежит больше всех. Потому что я вот вообще еле-еле ребят вижу. Спасибо. Прям я не ожидал, что это настолько будет тяжело. Никто не хочет сдаваться, 500 000 рублей как-никак. Единственное, что я знаю, что я не умру от жажды, потому что я могу есть лед.
Вот наша замечательная доска испытаний. И вы, наверное, спросите, что это за чудесные цифры? Я вас немножечко обманул в самом начале. Этот челлендж в первую очередь о том, что деньги не главное, и вы скоро это поймете. Сейчас вот этот указатель находится на самой минимальной планке 100 тысяч рублей. Это те деньги, которые кто-то из вас соберет, если никто не выполнит испытание. Но когда вы будете выполнять испытание, указатель будет переходить на следующий уровень. И по мере прохождения испытаний вы увеличиваете свой призовой фонд. Если вы выполните все испытания, то тогда победитель заберет 500 тысяч рублей. Но самое главное, если испытание не выполняется, то участник выбывает из игры. В эти пакеты со льдом, которые я высыпал, помимо вот этих ледышек, я спрятал также прозрачные фанты с записками. Они выглядят точно так же, как эти ледышки. Я не скажу сколько, но вам их нужно будет найти. Каждому по одному фанту, и по очереди вы будете выполнять челленджи, либо облегчения, которые там написаны. А как я? О, да, вот ледышка, вот фант. Открывай и читай, что у тебя там за челлендж. Видишь, а без шуток реально стало холодно, чуваки. В диких условиях. В горах бывает очень сложно добыть еду, поэтому отважившимся подняться на гору иногда приходится питаться не очень приятными вещами. Итак, многоуважаемый Александр, в диких условиях питаться приходится чем придется. Тебе сейчас необходимо съесть вот эту вот замечательную рыбью голову. Она приправлена замечательными травами, которые я лично собрал во дворе нашего ангара. Я не знаю, какие задания будут дальше, но я надеюсь, что мне выпадет менее отвратительное задание, потому что съесть голову рыбы, я даже не уверен, что это возможно. Это не та рыба, которая у меня в ролике была. Это не та рыба, которая была у тебя в ролике. Держу в курсе, нельзя кушать рыбью голову. Тебе надо ее обглодать, ладно, ты можешь не съедать кости, но все остальное съесть придется. Я вообще, в принципе, рыбу не люблю. А голову рыбы? Я знаю, что из головы рыбы делают суп. Либо, к сожалению, ты покинешь испытание. Ты не понимаешь. Ну, здесь есть вот часть, которую можно есть, братан, остальное просто все есть нельзя. Это кость, это вот челюсть, ее зубы, ну типа... Ну, кости, братан. Ай, кости прям. Ты можешь запивать ты можешь закусывать льдом. Блядь. Ты что, не, ну здесь без комментариев. Рвотный позыв, абсолютно естественная реакция организма. Давай, Саша, заряжайся энергией, ведь пища даст тебе больше энергии для победы. Саня, ты мне как будто это сам ел. Слышишь, как кости ломаются, брат? Кушай, Видишь да. глаз? Вот это глаз. Ну вот глаз, я уверен, что он питательный. Саня, давай повышай нам вес, Саня, давай, брат, жуй. О, давай, Саня. Глотай. На самом деле Саня красавчик. Зрелище не из приятных, но, ребята, за старания Сани обязательно влепите лайк. Вот, тут все практически, вот это уже глаз, там дальше уже череп и все. Все остальное мясо съедено. Можно сказать, что засчитано. Мы поднимаем призовой фонд до 200 тысяч рублей. Можете поблагодарить Санька. Саня поднял наши ставки, но выиграю, надеюсь, я. Вот она! О, Есть? да, Есть. все отлично. Я Еще надеюсь, один фонд платим. я надеюсь, там не нужно рыбу Ну есть. давай, открывай. Для всех. Бабушки, Нет, забота. а вот это как раз таки и облегчение. А вот как мне бабушкина это забота поможет? подъехала. Чтобы не было так холодно, чтобы голова не мерзла. А можно на ноги что-нибудь? И еще вот такой вот замечательный шарфик. Конечно, облегчение это здорово, но при этом указатель не переходит на следующий левел. Он переходит только при усложнениях. Вот, мне кажется, в центре они. У тебя вот это не фан был? Нет? О, я нашел. О, давай, открывай. Давай для всех облегчения выбей. Леденец. Леденец. Это одно из моих любимых испытаний. На холоде иногда случаются непредвиденные вещи. Например, участник может неожиданно прилипнуть языком к металлу. Ай, блин. О, да. Когда Артему выпал этот челлендж, меня прям флешбэкнуло. Я вспомнил, как я в детстве лизал качели, вот, и стоял так 8 часов, пока мать за мной не пришла. А, ребята, обязательно пишите в комментариях, кто прилеплялся как-нибудь языком к столбу какой-то металлическому и стоял как дурак, блин. Вот эту вот металлическую пластину я держал в морозильнике ровно 24 часа. И сейчас тебе нужно прилипнуть к ней языком на 1 минуту.
Если ты сливаешься, то ты выбываешь. Давай, это Нам нужны бабки! Давай! Так, ну, все. Ну и чё, как тебе? О! Прилип? Оставляйте Арешева в таком состоянии. Тебе придется пробыть ровно 1 минуту. Потом я тебя разморожу. Давай оторву. Скажи нормально, блядь, как мужик. Видимо, парень в школе. Ах, сука, блядь. 15 секунд, давай, я уже несу чайничать. 5, 4, 3, 2, 1. Вот, давай. О, Забери эту свою штуку. Дай попить-то хоть теплой водички. мы повышаем призовой фонд до 300. В общем, пока Арешнев там сидел со своей железкой, Бруно и Герасев нашли еще по одному фанту. Бруно еще не выполнял челлендж. Сейчас именно он открывает свой фант. У меня ногу свело, блядь! Снова! Взаимовыручка. Участника, вытянувшего это задание, поднимают и держат на руках 5 минут, чтобы он мог согреться. Давай, бро, давай. Мне в ногу затекло! Давайте. Давай, давай. Мы втроем его удержали, но мне кажется, что ему ни хрена это все равно не помогло. Все равно он так же мертв, как и мы все. Держите так Брунича. Если вы его отпустите, то, к сожалению, ему придется покинуть испытание. Так что вы поставите... Да, в таком случае не сдвинется ваш призовой фонд. Так что я не советую вам этого делать. Два, три, четыре. И вы знаете, что, наверное, на заднюю часть человека приходит самая филейная часть. Я даже успел немножко спортом позаниматься, но мне такое не понравилось. Я писюном потрогал этот лед. Тяжело, Бруно, двинься сюда. Ух, так, держусь. Ребята, последний 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Проваливаем. Хоть все ребята меня держали вот над собой, тем не менее мне было не легче всех. И ваш призовой фонд тем временем уже 400 тысяч рублей, и никто до сих пор не слился. Ребятки, да, я знаю, что у тебя есть фант, но тем не менее первый кон закончился, и вам надо просидеть еще полчаса. Нет, Артём, это нечестно, мне безумно холодно. Яйца! Ой, мне в яйца затекло, пи***. Бля, во льду прям яйца. Не покидай нас! Нет! Мне Настя не простит, Все пацаны прекрасно меня поймут, что это святое. Просто представьте, что ваши яйца кладут в ледяную воду. То есть раньше как-то там помогали там этот костюм, ну там ляхи, там все как-то вода не просачивалась. Яйца дороже 500 тысяч без обид. Таня, не надо, не уходи! О, смотри, чисто на яйца протекло, видишь? Вот тут видно, вот мне тут затекло. И вот я сидел как бы немножко в такой позе, сюда и сюда затекло. Саня, ты бился отважно, Ну, поздравляю. яйки дороже, объективно. Я пошел греться, ребят. Ребятки, вы сидите во льду уже 1,5 часа, и вы продолжаете жрать лед, серьезно. Вроде как первый из вас удалой, поэтому удалой, открывай свой фан. Давай посмотрим, что там у тебя. Вообще ничего. У тебя попался самый классный фан. Я. Тебе не нужно ничего выполнять, стрелочка никуда не передвигается. Это просто считай, что пустой фан. Тебя пронесло. Не трогай мою руку, Бго. Давайте, пацаны! Нападаем! Я тебя сейчас исключу! Я тебя сейчас исключу!
Капец просто! Понял теперь, насколько у нас холодно? Не, я понимаю, у них реально очень холодно. Если даже стоять здесь рядом, просто вот знаете, как в морозилке, то как сейчас себя чувствуют участники, я вообще представить даже не могу. Ну вот сейчас я почувствовал примерно, что они испытывают. Тёма, Да. давай. Узелок. Хороший альпинист должен уметь распутать узел. Ведь веревка – неотъемлемая часть любого подъема. Но минус в том, что в таких условиях, в которых сидят ребята, мелкая моторика, мягко говоря, ослабевает. И развязывать даже самые простые узлы становится крайне сложно. А тебе, Тёмчик, нужно распутать вот этот вот замечательный узел ровно за 1 минуту. Время пошло! Твой шанс, Артем! Заработай соточку! Давайте, пацаны, я за вас, за братишек. 30 секунд осталось, давай. Давай, Артем! Давай! 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Артем, блин! Да сколько там узлов, а? Максимум узел, который я растягивал, это на спортивках, когда хотел в туалет. Там не узел, там огромные перемотанные наушники. Осталось совсем чуть-чуть, последний узелок. И только из-за этого ты проигрываешь. Он развязал почти полностью, дай Почти. шанс! Как не печально это признавать, тебе придется покинуть наше испытание. Ребятки, я, к сожалению, показать вам это не могу, но Аришнев отморозил себе ногу по-настоящему. Сбылось все самое худшее, что он предполагал. Лед забрался ему прям под штанину, он этого дальше не чувствовал. И когда вылез, то оказалось, что у него нога просто полностью белая. Я на YouTube при всем желании не могу показать эти кадры, но они будут в моем телеграм-канале, ребятки, по ссылке в описании. Так что переходите по самой первой ссылке, подписывайтесь, и там вы всю эту жесть увидите. Ну а мы продолжаем. Итак, Бруно, теперь твоя очередь. Фу, я надеюсь, здесь наказание, чтобы я смог добить вот общий банк до 500 000. Копейки. Огонь! Спасение! Для многих путь на Эверест – это последний подъем в жизни, поэтому участники берут всегда с собой самое дорогое. Но иногда, чтобы спасти жизнь, этим приходится жертвовать. Каждого из участников, ребятки, я попросил взять самую дорогую для него вещь с собой на эти съемки. Ну, не сказал для чего. Эту вещь сейчас нужно будет сжечь. Либо же ты откажешься от выполнения этого испытания и покинешь игру. Что ты принес, Бруно? Можешь взять себе это задание? Пожалуйста. Ладно, Покажи, что ты принес. я бы в любом другом случае так бы не поступил. Но сейчас нужны деньги. Это... Для меня это одна из самых ценных вещей, которые у меня есть. Браслет, который мне подарила моя мать, когда мы последний раз виделись. Ты правда? Это правда? Да, Реально? Да. Нет, не на камеру. не на камеру. Ни хера себе. Здесь будет бумага. А также вот этот твой замечательный браслетик, он расстегивается, да. Я его опускаю сюда, и только ты решаешь, сделаю я чирк этой зажигалкой или не сделаю. Сейчас мне правда нужны деньги. Артем сказал взять с собой одну из самых ценных вещей. Я принес, но как бы вы поступили на самом деле? Эта штука очень дорогая. Не полуляма. Я обещаю, мы вытянем это испытание. Давай. Ты уверен? Да, давай. Точно? Давай. А вот теперь, к сожалению... Бруно, ты чего? Ты спас его? Да, Серьезно? Бруно, ну ты проиграл, ты понимаешь? Ты понимаешь, что ты проиграл? да, но я не могу так поступить. Простите, но я выбрал то, что действительно мне дорого. Мам, прости, мне правда Давай, нужны были деньги. Отдам. Здесь ровно 400 000 рублей. Бруно, держи. Ты красава.
Ты молодец. Никита. Чего? Ну, типа, это реально заслуживает уважения, пацан. Это заслуживает не только уважения, мне кажется, ребята. красава. Это также заслуживает того, чтобы каждый из вас прямо сейчас Красава. кликнул вот на эту пушку. Потому что это самый лучший ролик на планете Земля. Вот Мне этот? кажется, да, вот именно этот Я его ролик. видел, там такой патрон. Да, именно вот этот вот патрон. Мне кажется, каждый просто сейчас должен взять и кликнуть вот на эту пушку. Ну, держу, давайте, ребята. Быстрее, быстрее! 3, 2, 1, нажали! Все, спасибо, да. Все.